дети стоят, машут, ну, удержаться очень тяжко. Командиров позывные, я говорит, тебе тебя записал как кисову. Ну, вот так вот и пошло. Вот. Я приехала 24 лютого, 22 -го року. Ми Че, мой человек э, отправил меня из дома 22 лютого. Видно, он что-то чувствовал. Поэтому я Коли приїхала в Калуж 24-го, якраз було влучання в івано франківськ Приїхала я із під Маріуполя, селище Урзов, і У нас там поруч маленьке селище Пабахтарма. Це 40 кілометрів від Маріуполя. Наше селище є курортним. Ну і як? У нас були маленькі будиночки, кімнатки, куди приїжджали знайомі. На літо відпочивали. Ми з ними спілкувалися, спілкувалися ну, зустрічали їх. Людей 30-40. Угу. То був не один будинок? Ні, ні. У нас було багато маленьких таких ну, кімнатки, це. і ось там всі відпочивали. Все було поруч. У нас був лунопарк в селі, От, такі. Потім і. Ну, курортная зона. Там все обустроено, все, только мы предоставляли житло. В 2014 году было много людей, которые выехали с Донецка, Луганска, приехали к нам, шукали у нас прихисток. Мы им предоставляли. И если вот, ну, мы, ну как, мы зарабатывали на этим, и брали какие-то с них. Вот. Но в 2014 году такого не было. Если комната на три человека – мы могли пустить и пять, и шесть, но за троих они платили. То есть вот люди были в таком состоянии, что они не знали, куда им податься, куда им, чем заниматься, как себя вести. Вы понимаете, они сидели во, во дворе и постоянно они ели. Это нервное было. Они мало ходили на море, они куда-то выходили. Они вот сидели и вот между собой спилкувались. Вот. І я з цим столкнулася, коли приїхала сюди, От, в 2022 році, я не знала, я не пам'ятаю нічого. Перші, мабуть, місяць-два, я взагалі не пам'ятаю, як я прожила. Тому що оба сина там, чоловік там, і ось шука... чекаєш дзвонка. Коли дзвонили, чоловік мені зранку дзвонив, а жінкам. І ось поки дочекаешься, что они все у них нормально, тогда еще что-то можно сделать. А так просыпаешь никакой. А потом 7 травня 22 года позвонил командир и сказал, что вот Микола пораненный. Но заспокоил, что все будет добро. И вот потом я дочекалась, когда его перевезли в Львов, потом в Мукачево, потом он приехал в Калуш а потом уже в Трусковце Он лежал, и вот мы туда ездили. Вот. То есть вот это, ну, может, даже пивроку все прошло, как в тумане. Говоря, вот это слово «ждуны», я его не воспринимаю. Это предатели. Они приняли сторону агрессора. Я не знаю, Ну, понятно, что основная масса принимает сторону так. Мы молчим, мы, это, это... Начальство, которой было, ну, голова целища. так Также я остался головой, там, как, гауляйтером. Да. вот, зараз я читал «Мариуполь спротив», вот, там про него пишут. Да, это мой одноклассник. Молодший сын на, на той час был в полиции. До речи, в полиции тоже, я, может быть, немножко отойду от темы их посылали в Марьинку. Ну, Марьинка прифронтовой такой, тоже же это. Они встали два человека с отдела. Поехали. Потом он был в Авдеевке, молодший сын. А их, их посылали тогда ж, э, Наши шли в район Мариуполя, на Вазовский район, колонны шли. Вот. Их посылали они на блокпосты, это вот, э, выдают магазин 20 патронов. Сын говорит, а, а что так только 20 патронов? Он говорит, а ты что, собрался стрелять? Я говорю, ну а как не стрелять? Мы встречаем наши колонны, мы их сопровождаем, ну, Дакота, там, сопровождаем. Это... По району ездят непонятно кто, бандиты, не бандиты, им нужно оружие. Ну хотя бы свою жизнь защитить же, ну как это, хватит вам и это. Ну вот как такое настроение было непонятное. У, у начальства я видел. Ну и при одном из обстрел... обстрелов меня поранило много. Ну, начался обстрел такой серьезный. Ну обстреливали серьезно, серьезно и довольно-таки точно обстреливали. Кучно работали было видно, что профессионалы, не так, чтобы абы куда, а четко по позиции работали. И выборочно. Сегодня одна позиция, завтра вторая, там, третья. Меня выносили, нас двоих поранило. Меня и Ваню партизана. Это тоже еще по 16-му батальону. Мы разом за дни роты. Он тоже приехал, тоже комиссован инвалид. И вот нас двух поранило, нас эвакуировали. Ну и потом уже по госпиталям. Знаете, я не могу передать, например, чувства жен, матерей. Это якось меня запытали, что по вашему подвиг. Я, конечно, привел пример в это, а в загале, мабуть, то, что выпадает на долю матери, дружин, подруг, це, я не могу объяснить. Понимаете, это только они могут это э, перенести. Можно себе ну, вот как можно понять, что они боятся звонка, ждут его и боятся его потому что звонки бывают разные. Вот действительно, нам проще, мы все-таки, ну и мужчины, и, и я вот, ну уже не первый год, скажем так, потом общей сложности где-то пять лет у меня получается в это. Я знал, например, что вот, вот, дети на позициях, и даже когда вот после 22-го року я знаю, что обстреливают, ну, война это дело серьезное и такая полномасштабное, что все равно знаешь, что ну да, ну я ж, я как-то пригибаюсь, я ж как-то где-то в это. И так же и он, наверное. Для матерей, для жен, для вот, знакомых это, это, я не знаю, это вынести, я же, они ждут звонка и боятся его.